В ноябре месяце 2015 года несовершеннолетняя жительница Малиновского района ушла из дому, о чем было сообщено в Малиновский отдел полиции города Одессы, матерью в ходе проведения проверки данного заявления сотрудниками патрульной полиции Малиновского отдела а также сотрудниками криминальной полиции проводились мероприятия по установлению местонахождения данной девочки. Данная девочка неоднократно посещала разные области нашей страны, а также посещала много городов в разных областей нашего государства. Она несколько городов объехала, Кировоградской области, несколько городов объехала Киевской области, в результате чего за ней постоянно ездили сотрудники Малиновского отдела полиции, но никак не могли ее найти, задержать, потому что она постоянно выезжала на новое место жительства, новое место пребывания. В результате чего 5 декабря 2015 года сотрудниками Малиновского отдела полиции данная девушка была найдена в Винницкой области в городе Могилев-Подольск. После того, как девушка была найдена, девочка была передана матери, уже находясь непосредственно в городе Одессе. Ей 14 лет. Ну, ВКонтакте она пишет 15 лет, она себе добавила год. Она выглядит немного старше, лет на 16. Она высокая, метр семьдесят Вот эта куртка темно-зеленая парка, в которой она все время ходит. Головного убора у нее сейчас нет, шапку она не носит. Ругались? Нет, мы не ругались, мы разговаривали накануне, я беседовала о друзьях. Она очень ну, стеснительна и никогда не попросит о помощи. У нее была мысль поехать в зону АТО, она часто ходит с украинским флагом. У нас все дома обклеено плакатами и флагами украинскими. Она мечтала сфотографироваться с кем-то из военных. Она пишет стихи патриотические песни украинские. Мечтала играть в какой-то украинской группе, но этого нужно учиться.